Всем доброго дня. Короче, ребята, такая беда приключилась. Еду что-то Renault Sandero, короче, второго поколения. Что-то начало на поворотах, когда вот на неровностях подстукивать. Короче, чем хотел бы поделиться. Вот заехал к другу на яму, тут смотрим. Короче, в первую очередь обращайте внимание на вот тяга реактивная. И здесь эти... Ой, как там шарниры эти, да, Дима, стабилизаторные? Резинки тяги стабилизатора, видите, разбита. Получается люфт, как по металлу. Люфт и звук, как по металлу. Вот, потом еще на что стоит обратить внимание. Задняя часть реактивной тяги. Вот она идет. Тоже здесь резинки, он продавливается. Вот она вылезла почти. Ну, а самое главное, вот эти реактивные тяги, это в первую очередь смотреть эти шарниры, резиночки. А так-то, в принципе, остальное все вот, сколько, 66 тысяч пробега на ней. И вот это первое, короче, первое, что накрылось в подвеске. Ну, я считаю, это нормально. Просто что тут вот еще, если стоит обратить внимание, тут этот резинку, короче, саму походу разъела. Еще и плюс, наверное, от солей всяких, от реагентов. Ну, как бы вот так. Ну, буду заказывать. Потом будем менять, а сниму видос. Как и что, какой фирмы. Так что, вот так. Всем пока.